Панель управления морозильной камерой. Колонка с кнопками. 4 режима работы. Заморозка, разморозка, мойка, сушка. Стоп, остановка всех режимов. Кнопка сервис, выход в меню настроек. Сброс аварийных сообщений. Сервис закрыт паролем. Соответственно, вводим пароль. И теперь появилась возможность зайти в сервисы в настройки. Здесь у нас можно посмотреть графики, сообщения, поработать с приводами вручную, посмотреть связь и выполнить настройки технологические. Здесь задаются параметры рабочих органов, барабанов, приводов всех. Разморозка, мойка, просушка. Все параметры настраиваются. Соответственно, тут появляется кнопка, если зашли по паролю, сброс пароля. Ну, чтобы больше никто сюда не зашел. Сбрасываем пароль, выходим из режима настройки. Включаем первый режим, заморозки. В этом режиме мы задаем время нахождения продукта в камере и температуру в камере, соответственно. Пока температура не достигнута, выходит сообщение, охлаждение камеры не закончено. Соответственно, когда до нуля опустим, сообщение уйдет и можно запускать продукт. Останавливаем. Привода остановились. Можно запускать следующий режим. Следующий режим – разморозка. Здесь указано оставшееся время. Через это время разморозка закончится. И температура. Если раньше этого времени будет достигнута температура, соответственно, разморозка тоже будет закончена. Режим мойки. Здесь только оставшееся время до окончания мойки. Режим сушки. Здесь тоже оставшееся время и температура. Если температура это будет достигнута, чтобы не перегреть камеру, соответственно, тоже будет все это выключено. Что-то сушка у нас не включилась. Все, сушка включилась, просто это сообщение висело, надо было сбросить. Все, пожалуйста.